restart it again. Who is do you want to turn those on? Pardon? Do you want to turn them on? When we start. Okay. That's what we did, yeah? Show you where we don't need to record that. Yeah. Then I have to turn these on. These are the preparatory practices. Это у нас такое нендра, подготовительные практики. Okay. We have been speaking about, well, Lost one. goals. Мы говорили о... So we start again. Yeah. We have been speaking about the various appearances that our mental activity give rise to. Мы говорили о различных видимостях или проявлениях, которые возникают в нашей ментальной активности. Because how things appear to us affects very much how we respond, of course, doesn't it? Ведь то, какими вещи являются нами, во многом определяет нашу реакцию, наше поведение, не так ли? And when we respond to the way things appear to us in a inappropriate way, и когда мы реагируем на проявляющиеся какие-то вещи недолжным образом, under the influence of our unawareness of how things exist, находясь во власти неведения, незнания того, как вещи существуют на самом деле, and the insecurity and confusion that brings, той незащищенности, того, так сказать, конфуза внутреннего, да, запутанности, которые являются результатом этого. Which then leads us to develop disturbing emotions and attitudes. Это приводит нас к порождению различных тревожащих, омраченных эмоций, неверных подходов, отношений. Which then activate the various karmic tendencies for us to act in compulsive ways. Которые, в свою очередь, активизируют различные кармические тенденции нашего действия, вот этого реактивного действия, всяческими неверными способами. And then we actually act compulsively, also mixed with disturbing emotions. Компульсивных действий, да, таких вынужденных действий, которые смешиваются вот со всеми этими негативными эмоциями. Then this produces all sorts of problems. И карма и негативные эмоции таким образом создает для нас всевозможные проблемы в будущем. And especially if we're trying to help others, it really disables us and prevents us from being of best help to them, because we become attached to them and we get annoyed with them when they don't follow our advice, etc. В особенности, если мы стоим на пути помощи другим, если пытаемся помогать, служить другим, мы начинаем раздражаться, если они эту помощь не принимают или принимают недолжным образом. Мы начинается примесь привязанности и какой-то страсти, если контакт возникает и тому подобное. Or we become a control freak, and we think that we can control everything that's going on around us. We have to be a perfectionist, and that also produces all sorts of problems. Или становимся такими маньяками, контролирующими все, да, микроменеджмент, и начинаем пытаться все проконтролировать за всеми и впадаем в такую манию. And so it's very important to sort out these various appearances that our mental activity gives rise to. Поэтому очень важно изначально верно классифицировать, определить эти ментальные видимости, которые порождают нашу ментальную активность. And see which are accurate and inaccurate and so on. There are many variables concerning these appearances that we can evaluate. Разобраться с теми, какие из них верные, какие неверные, ложные, и вообще с разными степенями разных их параметров, потому что они явные переменные. And
recognize which are the aspects that we need to work to get rid of, which are the ones that are always going to be there. We just need to develop their abilities more. И определить то, какие из них являются объектами устранения, от которых можно и следует избавиться, и определить то, какие из них являются всегда присутствующими, и, соответственно, избавиться мы от них не можем, и надо лишь повышать их качество и усиливать их. In other words, we have to understand what we mean by purification. Иными словами, разобраться в том, что же такое значит термин очищение. Purification can, on the one hand, mean to get rid of something completely, so attain a true stopping of it. Очищение, с одной стороны, значит полное избавление от чего-то, да, так сказать, искоренение чего-то, приводящее к истинному пресечению. Or it can mean to get some sort of mental factor or mental faculty to work more efficiently. Или же может означать, второй его аспект смысловой, это очищение некого ментального фактора, например, некой ментальной функции, чтобы она работала лучше и повысилось ее качество. And if we're able to do all of this successfully, then we will no longer be under the influence of our unawareness and confusion and disturbing emotions and compulsiveness of karma. И если мы преуспеем в этом, то не будем более пребывать во власти нашего неведения, внутреннего смятения, заблуждения, различных негативных эмоций и вот этих компульсивных тенденций кармы. We will become a liberated being. Мы станем освобожденным существом. Which means that we no longer are experiencing uncontrollably recurring rebirth. Что означает, мы более не являемся субъектами или не подвержены более неподконтрольному, такому вынужденному перерождению раз за разом в сансаре. Which means rebirth with the type of aggregate factors that we have now, body, mind, all the mental factors and so on. Или иными словами, рождение обладателем этих 5 психофизических совокупностей, какими мы обладаем сейчас, вот всех из них, включая форму, ум и так далее. Which are the basis for experiencing the suffering of unhappiness, and also the suffering and problems of our ordinary happiness, which never lasts, never satisfies. We always want more changes to unhappiness because we become bored with it. Которые служат фундаментом или основой, на которой созревают различные типы страдания, которые мы сейчас и испытываем, начиная от обычного страдания или страдания боли, и включая страдания, то, которое мы в мирских терминах именуем счастьем, которое есть все равно неутолимое желание счастья, оно приходящее, оно ненадежное, оно переменчивое и рано или поздно оборачивается все равно своей противоположностью, которая есть страдание боли. And if we continue the purification process further, we can become enlightened Buddhas, so that we see the interconnectedness of everything, particularly in terms of behavioral cause and effect, and we know how best to help others. И если мы продолжим этот процесс очищения и культивации положительных качеств, то мы рано или поздно придем к достижению полного просветления, станем Буддами, что означает достижение всеведения или тотального всеобъемлющего знания всей сложнейшей сети взаимодействия причин и условий, что необходимо нам для оптимального понимания того, как следует помогать живым существам в их различных ситуациях. And we can undertake this process of sorting these things, these factors out, and purifying the ones that we need to get rid of with, we think in terms of the Lam Rim, 3 levels of motivation. И подходя к этому процессу вычленения вот этих вот различных ментальных видимостей, которые являются объектами устранения, и тех, которые являются объектами культивации, мы можем подходить к этому процессу через 3 типа мотивации, как они изложены в поэтапном пути к пробуждению или ламриме. Motivation means aiming for a specific goal and having a specific reason, an emotional drive that brings us to this goal and a reason of what we want to do once we have achieved that goal. Мотивация изначально подразумевает некое целеполагание. Да, мы имеем некую цель, которую хотим достичь. Также оно
мотивация подразумевает некое эмоциональное отношение к этой цели. Почему мы этого хотим? Да? Какая эмоция, какое чувство нами движет? И затем, как мы хотим распорядиться этой целью, обретя желаемое, что мы будем с этим делать. Вот такие три аспекта можно выделить в мотивации. So we want to sort out these appearances, first of all, to avoid worse rebirths, because we really dread that, we're afraid of that. And if we get continuing precious human rebirths, we can continue further on to liberation and enlightenment. Начинаем мы с того, что хотим разобраться в этих ментальных образах, видимостях, потому что желаем избежать худших рождений в сансаре. Продолжая рождаться в драгоценном человеческом теле со всеми его свободами и дарованиями, мы будем иметь шанс продвигаться, развиваться все дальше и дальше. Ну и мы, как минимум, боимся и не желаем себе этих дурных рождений. And we can work further to work toward gaining liberation from uncontrollably recurring rebirth altogether, because we are determined to be free from that. We are disgusted, and not just disgusted, but bored, actually, with all the recurring sufferings and problems that we have because of our disturbing emotions and our compulsive karmic behavior. And we want to gain that liberation, again, if we think in terms of Mahayana, so that we're not going to be troubled, in terms of ourself and our own emotional background and behavior and so on, in terms of helping others. И мы также хотим избавиться целиком от этой ситуации рождения и неподконтрольных перерождений в сансаре, то есть избежать ее целиком, достичь индивидуального освобождения. Нас пугает эта ситуация неподконтрольных рождений, или даже не столько пугает, сколько утомила и совершенно надоела нам, мы не хотим ее продолжать. Поэтому мы стремимся создать причину пресечения этой ситуации. И размышляя с точки зрения махаянской традиции, мы думаем в этом ключе не только о себе индивидуально, но также и обо всех живых существах, что мы стремимся создать эту ситуацию и для них. Then moved by love, compassion, and realizing our interconnectedness with everybody and how we're all equal, then we work toward the enlightened state of a Buddha so that we can be of best help to them. И осознавая взаимозависимость всех и вся, мы понимаем, что помочь наилучшим образом живым существам, мы и движимые любовью и состраданием, мы понимаем, что помочь живым существам наилучшим образом мы сможем лишь достигнув полного просветления и всеведения, став Буддой, и поэтому устремляемся к этой благородной цели. And if we are working the spiritual path already in the context of this advanced level of motivation, this Mahayana motivation, then we can work to achieve each of these three successive goals on the basis of love and compassion. Если мы уже работаем на этом махаянском пути с этой благородной, так сказать, возвышенной, непревзойденной мотивацией, то тогда мы, занимаясь этим, двигаясь по этому пути, сможем поэтапно реализовать все три цели, озвученные только что. How can I really continue helping others if I am reborn as a cockroach? Как я смогу эффективно помогать другим из жизни в жизнь, переродившись тараканом? Anybody who sees me just wants to step on me. That's not going to be of great help to others. Всякий, кого я встречу, тотчас захочет прихлопнуть меня, и мало, наверное, от этого пользы им, от меня. And how can I be of best help if I'm continuing to take rebirth and how utterly boring, I have to be a baby again, I have to go to school again, I'm going to get sick, I'm going to grow old, and so on. Boring. И как смогу я эффективно помогать другим, если продолжаю оставаться пленником этой утомительной, этой нудной, уже надоевшей ситуации постоянных рождений, снова опять ребенок, опять в школу, опять там глупый взрослею, опять старею, старый, немощный, надоело сверх сил. And still have attachment and get annoyed at things and so on. I really have to get beyond that. И надо мне, наконец, выйти за пределы, вырваться за пределы всего этого. Опять я привязываюсь, опять испытываю какие-то эмоции, опять раздражаюсь, опять все вот эти вот наборы. And also if
I continue to, people appear to me encapsulated like in plastic, and I can't really see all the interconnectedness and so on. I don't really have this large scope to be able to help them, so I have to get rid of that. И как я могу эффективно помогать им, если узость моего видения опять ограничена рамками этих пластиковых капсул, в которые я инкапсулирую, в которые я внедряю все объекты, всех существ, да? У меня опять ограничено видение, нет вот этого широты кругозора, мне надо наконец-то распахнуть свое видение. So, we need to sort through all these appearances that our mental activity give rise to. И нам надо для этого разобраться, да, разложить по полочкам все эти ментальные образы, возникающие в процессе нашего восприятия. And we saw that mental activity has can be described from two points of view. Мы говорили, что с двух позиций можно описать это ментальная видимость. One is giving rise to a mental hologram. Одно это возникновение, или позволение возникнуть в сознании ментальной голограмме. And that is equivalent to a cognitive engagement with something. Которое эквивалентно ментальному вовлечению в это что-то, да? Это одно. The cognitive engagement means the arising of a mental hologram. That is how we cognize things. Когнитивный контакт, когнитивное вовлечение или познание этого объекта одномоментно, это, собственно, происходит вместе с возникновением этого образа. But conceptually, we can isolate these two aspects. Но умозрительно, концептуально мы можем разделить их для удобства рассмотрения. And speak in terms of the arising of various ways of cognizing things. И можем говорить о возникновении различных способов познания вещей. And also the holograms that arise. И тех голограммах, которые возникают сообразно этим способом познания. Now, we've spoken about this side, which is the ways of cognizing мы говорили об этой стороне, да, скажем условно, которая есть способы познания возникающего. And we have seen that these ways of knowing, put it in simple language. И эти способы знания, говоря простым языком, да, cognize the holograms. Познают вот эту голограмму. Give rise to the holograms. Они дают ей, так сказать, шанс возникнуть, да, это и есть ее возникновение. And we can also say that the person that I cognize these, I know them. И мы также говорим, что some sort of cognitive engagement. Что эта персона, личность, я, да, тоже познает ее, да, или не познает, там разные могут быть взаимоотношения. But the person doesn't give rise to these holograms. Но личность, она не вызывает к рождению эти голограммы, да, мы говорим. And the person isn't something that is separate from this whole process and either watching it or controlling it or out of control. И я — это не какой-то отдельный, там, восседающий где-то в стороне от происходящего субъект, который либо просто наблюдает, познает со стороны, либо он не участвует, и, так сказать, здесь у нас детерминизм, либо он как-то манипулирует активно и управляет этим процессом. Это не так. So when we talk about mental activity in terms of experiencing things, we would have to say that I experience them. Но когда мы говорим о ментальной активности, о каком-то опытном переживании вещей, тем не менее мы говорим, что я познаю, я переживаю, я ощущаю на опыте. It's not that nobody experiences them, and it's not that you experience them. It's individual and subjective. Это не то, чтобы кто-то иной переживал их, да, или это не то, чтобы никто не переживал их. Это личное, субъективное переживание. And we have seen that these mental factors or mental aspects, or however you want to call it, that we have primary consciousness and mental factors. И говоря о различных вот этих ментальных аспектах или факторах, мы выделили первое, так сказать, деление у нас было центральный ум или как бы primary mind, да, основной ум, первичный ум и различные ментальные факторы. And we have certain ways of knowing things which are in neither of those categories, like grasping for truly established existence. Мы выделяли различные аспекты ментального процесса, которые не являются ни первым, ни вторым. Например, цепляние за истинное существование.
That's because this grasping for true existence interpolates. In other words, it projects something onto the hologram, which is merely being given rise to by the primary consciousness and mental factors together. Потому что она проецирует нечто поверх этой голограммы, которая лишь, да, как в определении нашем, лишь возникла благодаря действию первичного ума и различных обслуживающих процесс ментальных факторов. Она что-то навешивает сверху. So we don't want to get rid of mental activity that is going to continue as a Buddha. Мы поняли, что не хотим избавиться от ментальной активности как таковой, которой обладают и Будды. We are going to continue to have primary consciousness and mental factors, although that'll be understood in Tantra in a slightly modified way in terms of the subtlest level of consciousness. But still we can speak in terms of primary consciousness and mental factors. В просветленном состоянии мы по-прежнему будем обладать вот этим основным или первичным умом и различными ментальными факторами, хотя в контексте тантры они будут объясняться несколько иначе, там будут некоторые нюансы в их определении касательно тончайших уровней ума, но тем не менее мы можем сказать, что по-прежнему будем ими обладать. And so we're going to continue to have 5 aggregates, but they will not be the same type of aggregates as we have as a samsaric being or even as an arhat. Мы по-прежнему будем обладать 5 скандхами или этими психофизическими совокупностями, хотя они уже не будут такими, какими мы обладаем сейчас, или даже станем мы архатами. And among those mental factors that we will continue to have, we spoke about the 5 ever-functioning ones and the 5 ascertaining ones. Среди тех ментальных факторов, которыми мы будем по-прежнему обладать в просветленном состоянии, присутствуют те 10 первых 2 категории, которые мы обозначили как всегда присутствующие, да, или вездесущие, и определяющие, или устанавливающие. And each of them are operating in terms of a whole spectrum of a variable. Like, for instance, talk about attention, either almost no attention or complete attention. И каждый из них является переменной, который бегает как бегунок по шкале качества, да, от тотального отсутствия до совершенства практически. Если мы возьмем для примера удобного внимания, да, мы можем быть о внимании практически отсутствующем до внимания тотального идеального. So what we want to do is to get them all to work at the maximum level. И что мы хотим с ними сделать, это, конечно, передвинуть эти бегунки в положение максимум, да, сделать их максимально развитыми, каждый из них. But these mental factors will continue there. They'll just be working at the best level possible. Но эти ментальные факторы, иными словами, продолжат присутствовать в потоке нашего сознания, лишь изменив способ своего функционирования, свою ценность на максимальную. And we have seen that certain mental factors, like unawareness, are things which have no beginning. Like these 10 that are always there, but they can have, unlike these 10, they can have an end. Мы также рассмотрели тот момент, что такой ментальный фактор, как неведение, неосознавание или незнание, да, он также безначален, как и прежде упомянутые 10, но в отличие от них он конечен, то есть он может быть полностью искоренен. And these would include things like unawareness and grasping for true existence. Цепляние за истинное существование таким же является, да, помимо неведения. And that's because they can be replaced by an exact opposite that is mutually exclusive with it. In this sense, we're talking about the discriminating awareness of voidness. Ситуация с ними такова, поскольку они могут быть окончательно и бесповоротно вытеснены своим прямым оппонентом или прямо противоположным им фактором, в данном случае именно прямым и неопосредованным постижением пустотности того, как вещи существуют на самом деле. But we have also seen that just academic professors can get a correct understanding of voidness, but they would only be able to go as far with that as attaining a state of shamatha with it. Stilled and settled state of mind. So perfect concentration. That they could attain on voidness with a correct understanding. Мы также говорили и о том, что
что, например, какой-то профессор, буддолог, да, кто-то знающий материал теоретически, может достичь верного понимания пустотности и может дойти до развития шамадхи, то есть совершенно единонаправленного, умиротворенного состояния созерцания этой истины, но он не шагнет далее. But they would not be able to attain vipassana on it, except the perceptive state of mind, seeing all the details, and they certainly would not be able to get a non-conceptual cognition of this. И они не смогут достичь випашьяны, то есть исключительно когнитивного, вовлеченного, различающего знания в союзе с шамадхой, рассматривающего эту истину, и уж точно они не достигнут никогда прямого и неконцептуального переживания, прямого неопосредованного видения пустотности. I think in our Western languages, what we would say is they can get an intellectual understanding of it, but not anything deeper. В западных наших терминах мы можем попросту сказать, они могут дойти до интеллектуального понимания этих вещей, да, но не сделать шаг глубже. But in order for that discriminating awareness or voidness to bring about a true stopping of unawareness and grasping for true existence, it has to have the force of an enormous amount of other things behind it, which we outlined yesterday, particularly this huge network of positive force. И как мы вчера также based on determination to be free or renunciation and bodhicitta. Как мы вчера также упомянули, для того, чтобы эта мудрость, ну или это сознание, прямое и неопосредованное постижение пустотности, способно было стать искореняющим фактором, навеки устраняющим предшествовавшее ему неведение, оно должно быть подкреплено массой, сложнейшим набором других качеств, которые мы вчера описывали, и наиболее важным и решающим среди них является вот этот вот огромный, невообразимо долгого накопления, требующий объем вот этой сети взаимозависимых позитивных энергий и факторов. And if we can get a true stopping of unawareness and grasping for true existence, если мы можем достичь истинного пресечения неведения и цепляния за истинное существование, then we can attain a true stopping of the disturbing emotions and attitudes that are based on it. Тогда мы можем достичь истинного пресечения тревожащих, омраченных эмоций и различных деструктивных ситуаций, развивающихся на их основе. Therefore, следовательно, when we think in terms of the disturbing emotions and the positive ones, like anger versus love, если мы будем думать о парах оппозитных эмоций, деструктивных, например, гнев, и позитивных, например, любовь, then because we can get rid of the negative side, the destructive or disturbing emotions, that means that it sounds like a song, love will triumph. Если there's nothing that would get rid of, bring about a true stopping of love and compassion. So these positive emotions can carry on to enlightenment. But of course they have to be purified, they have to work at their maximum level. И раз мы можем избавиться, искоренить, как мы поняли, из исследования его первопричины, гнев, негативную эмоцию, вот эту вот, да, репрезентативную, то та, которая является ее положительным оппозитом, да, любовь, то она, сказать, воспарит или воцарится, да, как звучит, как в песне, и может длиться, развиваясь в бесконечность, в просветление. И, соответственно, она должна быть естественным образом очищена как-то, и качество ее возвышено, да, рафинировано до каких-то высших ее проявлений. So, this is our review of what we have discussed so far. Это был такой дайджест-обзор того, что мы за эти пару дней успели рассмотреть. But since this is a little bit complex, and it would be really very good if you could remember some of this, I gave a little bit of an extensive review. Это все довольно сложно, но важно, чтобы у нас хотя бы вот костяк этой структуры присутствовал в осознавании постоянно, и поэтому я по нему, так сказать, пробежался вкратце. So, now we have to turn to the other side of this mental activity, which are the actual holograms that this mental activity gives rise to.
Давайте теперь коснемся другой стороны этого процесса ментальной активности, коснемся той, собственно, ментальной голограммы, да, и вот этого возникающего образа, о котором мы говорили. And remember, we are just, the technical term is conceptually isolating these two aspects. They don't actually exist isolated, encapsulated in plastic, separate from each other. Talking about the same activity, just from two points of view. Помните всегда, что это мы лишь с вами так концептуально жонглируем этими понятиями, разделяя их в уме, умозрительно. Да? На самом деле они не могут быть разделены, это части единого целого, и они никоим образом не инкапсулированы в эти пластмассовые, так сказать, свои ячейки и не могут быть разведены. Да? Это просто для удобства мы концептуально это делаем. And one of the unique features of Tsongkhapa's revision of the Buddhist teachings, clarification, I should say, of the Buddhist teachings, is that there are two aspects in any cognition. Одной из уникальных черт вот этой вот ревизии, или лучше сказать инновации, да, внесенной Дзонкапой в буддийскую философию, в понимание когнитивного процесса, являются те два аспекта, которые он выделял в любой ментальной активности. And again, these are conceptually isolated from each other because they're working together. Опять же, это концептуальное изолирование одного от другого, потому что все они, безусловно, работают вместе. And we can describe this from the point of view of the way of knowing something. It gives rise to there's two aspects to it, and it gives rise to two aspects of a mental hologram. И мы говорим об этих двух аспектах, опять же, концептуально, умозрительно отделяя одно от другого, что мы можем сказать о двух аспектах когнитивного вовлечения, возникающий объект в эту голограмму, и о двух аспектах самого, как бы объекта, условно обозначаемого нами, да, или самой вот этой голограммы, образа. So we have what something is and how it exists. Что это есть и как это существует. Так эти два аспекта звучат. And these are equivalent to the two truths, the superficial truth, or surface truth, or conventional truth, in many different ways, or relative truth, many different ways of expressing this. That is what something is. Что это есть, это относится к относительной, условной, поверхностной, скрывающей, как угодно переводить ее истине, да, ну, что мы привыкли называть относительной истиной, к этому уровню. And how it exists, that's the deepest truth about something. И то, как это существует, это относится к глубинной, ну или к абсолютной, как мы ее называем обычно, истине этого. So, both aspects of the mental hologram. Оба аспекта ментальной голограммы, that appears in any moment of mental activity, can be either accurate or inaccurate. И оба эти аспекта могут быть как истинными, так и ложными, верными или ошибочными, аккуратными. Inaccurate appearances are also known as deceptive appearances. Неверные, inaccurate, известны также как вводящие в заблуждение или обманчивые, deceptive. So there are four possibilities. Итак, у нас 4 с вами возможности. It could be accurate what it is, but inaccurate of how it exists. Это может быть, иными словами, верное понимание того, что это, но неверное понимание, как это существует. Первая пара. So the classic example is a single moon. Классический пример – одна луна. You know, you look up and there's one moon, so that's accurate what it is, but it appears to be encapsulated in plastic, so truly existent. Вы поднимаете взор к небесам ночью, да, безоблачную ночь, видите одну луну. Вы верно видите то, что там есть, это действительно одна луна, но неверно воспринимаете способ ее существования, ибо воспринимается она вами как заключенная в такую пластиковую капсулу, да, некое самосущее там. Or it could be accurate what it is and also accurate how it exists. Либо вторая пара, вторая вариация, это может быть верное восприятие того, что это, и того, как это существует. Обе вариации верны. So it could be what it is, a single moon, and how it appears to exist is devoid of true existence, and instead dependently arising. Это может быть восприятие визуальное одной
Луны, правильно, одна Луна, и воспринимаете вы ее параллельно этому как лишенную или свободную от истинного самобытия, иными словами, пустотную или возникшую в результате взаимозависимого происхождения, то есть истинным образом. But also it could be inaccurate what it is and inaccurate how it exists. Третья пара, худший вариант, да, неверная идентификация того, что это есть, и того, как это существует. I take off my glasses, I look up, and because I am cross-eyed, I see a double moon. Я снимаю That's the очки. appearance, the hologram that arises. Снимаю очки с залепленным одним глазом и смотрю, и у меня, поскольку я косоглазый, у меня, значит, явственно видны две луны на небосводе. And that could appear truly existent, encapsulated in plastic. И дополнительно еще две у них капсулы пластиковые, они обе истинно существующие, то есть неверное. So that's inaccurate what it is and inaccurate how it exists. Неверное восприятие, что это есть, и неверный ответ на то, как это существует. Or it could be inaccurate what it is and accurate how it exists. Double moon, but I realize that this is devoid, it doesn't appear to be truly existent, it's dependently arising. If you are cross-eyed Buddha or something. Cross-eyed Buddha. Okay. Или это может быть четвертый вариант. Когда вы видите две луны, если вы косоглазый, там, Архат или Будда, не приведи Господь, но видите истину, как воспринимаете верный способ их существования. Buddha wouldn't be cross-eyed. Но Будда не может быть у нас косоглазым. У него нет по определению, это телесные, как там они называются, признаки и знаки, да, там 100 с лишним, которые среди них. Just drawing out these four possibilities. Но просто мы исчерпываем 4 возможности, да? So that you get the general idea. Чтобы вы поняли все варианты. Okay. So now it becomes interesting. Теперь это переходит в интересную у нас фазу. What something appears to be is dependent on the class of beings that cognize it. What something appears to be. То, чем нечто является нам или кажется нам, да, однако, зависит от класса существ, которые познают это. And is accurate relative to that class of beings. И является верным относительно или применительно к данному классу существ. So this doesn't refer to how one considers and labels the appearance. Это не относится к тому, как некто considers and labels the appearance, рассматривает и обозначает, да, навешивает ярлык на видимость. For instance, the mental hologram that arises in the mental activity of a baby and an adult might be the same. Например, ментальная голограмма, которая возникает в ментальной активности взрослого и ребенка, может быть идентичной, одной и той же. But the adult interprets what he or she sees as a watch and puts it on his or her wrist. Но взрослый субъект, он интерпретирует то, что он видит как наручные часы, и надевает их себе на запястье. But the baby interprets and considers it a toy and puts it in its mouth. В то время как ребенок рассматривает это как какую-то блестящую, привлекательную игрушку и засовывает ее себе в рот. So this is another mental factor. In terms of what you distinguish in, what it is. Это другой ментальный фактор, что вы различаете в вещи, да? Because it's true that you could distinguish that this tells time. You could also distinguish that this is something you put in your mouth. Но ведь вы действительно можете различить в Both этом. are correct, aren't they? И они оба корректны для них, да? Ребенок видит в этом игрушку, привлекательный объект, взрослый видит в этом прибор, указывающий время, и надевает его на руку. And then there's the mental factor we had of consideration. So what do you consider it to be? A watch or a toy? И затем есть ментальный фактор определения, да, как мы его назвали, consideration, да, что мы решаем в этом есть, да, часы в этом есть или игрушка. And it can function both as a watch and as a toy. И объект может прекрасно функционировать и в том и в другом качестве, как часы или как игрушка. So we're not talking about мы не об этом, difference. Мы не об этой разнице говорим сейчас. The relativity of appearances refers to the different mental holograms that arise. А здесь вот это релятивизм, да, или относительность этих видимостей относит нас, отсылает нас к различным ментальным голограммам, которые возникают.
У них-то возникла одна взрослая время. So, from one point of view, you could look at it in terms of the cognitive sensors. В каком-то смысле вы можете, например, подумать об этом как о различии в когнитивных сенсорах. You know, what appears to our mental activity when we look at something through the photosensitive cells and so on, the structure of our eyes, is actually quite different from what arises in the mental activity of a fly, looking at something through the multi-prismatic lens of a fly's eyes. То, что является нашему, то, что возникает в качестве голограммы в нашем ментальном процессе, в нашей ментальной активности посредством рассмотрения некого объекта через наши вот эти колбочки, да, светочувствительные какие-то элементы в нашем глазу, и, например, в этом мультипризматическом каком-то глазу мухи, совершенно разные вещи. So it's really hard to say which one is more accurate. Сложно здесь спорить, какой из них более верный, не так ли, да? Both are accurate relative to that class of beings. Оба верны, но применительно к данному конкретному классу живых существ. That gets into really objective reality, but we won't discuss that. Это нас уводит в What тему corresponds to the actual reality? обсуждения вообще понятия объективной реальности, что с ней соотносится, что нет, это огромная тема сама по себе. That goes off into the topic of voidness. So Это уведет that's нас not our topic for the weekend. в тему пустоты, а это сегодня не наша тема. But then also there is this classic example that maybe you have encountered that for a human looking at something, it's water. For a ghost, it is pus, and for a divine being, it's nectar. И также существует So these are different mental holograms. классический пример, который вы наверняка слышали неоднократно, когда стакан с водой, да, для человека воспринимается как вода, жидкость, утоляющая жажду, для голодного духа преты воспринимается как гной, а для божества как животворящий нектар. И это все три разные голограммы. And each of them are accurate relative to that type of being. И каждая из них верна, но для данного конкретного класса существ. Because although you can't find the distinguishing characteristic on the side of an object, nevertheless it's in terms of mental labeling. I'm bringing in a very advanced topic here, but just saying it, like that. But this is part of it. Хотя вы не можете найти некую определяющую характеристику, скрытую в самом объекте, которая бы свидетельствовала об этом его качестве, да, это производится посредством ментального обозначения. Не вдаваясь в детали, просто вот так вброшу это понятие, что ментальное, mental labeling, да, ментальное это объярлычивание или обозначение ответственно за это. The example that I've thought of, that I always use to exemplify this, has to do with a dozen eggs. Пример, о котором я подумал, и который всегда использую, иллюстрируя вот эту вот тему, это 12 яиц. A dozen eggs are divisible by 2, 3, or 4. 12 делится на 2, 3 или 4. Right? You can make 6 egg omelets, you can make 4 3-egg omelets, and you can make 3 4-egg omelets. Вы можете сделать 3 4-яйцевых омлета, да, соответственно, 4 3-яйцевых или 6 2-яйцевых омлетов. Right? Each of those are accurate and correct. Каждый будет верным, корректным. This distinguishing feature of being divisible by 2, 3, and 4, where is that in these dozen eggs? Where can you find that? И это определяющая характеристика делимости на 4, 3 и 2. Где она в этих 12 яйцах? Укажите на нее. You can't find that anywhere in those 12 eggs, can you? Не найдете нигде это в группе вот этих 12 яиц. Can you? Или можете найти? No, it's all from the side of mental labeling. Нет, все это со стороны ментального нашего обозначения приходит. So like that, things can appear differently to different classes of beings. Точно так же. Depending on the whole, what should we say, karmic structure of mental labeling.
Точно это же происходит и в случае с обозначениями одной и той же субстанции разными классами существ. Это из их ментального обозначения проистекает такая разница. Okay, you got that fixed? The mental hologram can be accurate, but different for different beings. Still accurate. То есть поняли мы этот момент, да? Ментальная голограмма может быть верной, но разной, тем не менее, для разных классов живых существ. In terms of what something is, what it appears to be. В смысле того, чем это является. Now, Или there are чем видится, да? There are three criteria. So how do we evaluate whether the appearance of something is accurate or not? Как мы определяем, какие критерии определения истинности того, что нам является? So, Верно ли это или нет? The great Indian master Chandrakirti gave three criteria. Чандракирти, великий индийский философ, здесь нам указывал три критерия. And these are not formulated in terms of what's on the side of the object. И они сформулированы не со стороны того, что там в объекте, да, со стороны объекта присутствует. But it is formulated from the side of the mind, the mental activity. Но сформулированы они со стороны ума, да, ментальной активности. That's quite significant if we're thinking in terms of concrete, objective reality. Это очень And важно. actually pinpoint concrete, objective reality. Если мы привыкли мыслить в терминах конкретной такой материальной реальности, где мы можем находить что-то и указывать на это пальцем. So, the first one Итак, первый. is what appears needs to be well known in the sense of commonly cognized. То, что является, ну, то есть то, что возникает в восприятии, должно быть хорошо известно в смысле commonly recognized, обычно познаваемого. Да? Right? Although not necessarily understood by the conventional, ordinary, mundane cognitions of certain groups or species. Хотя и не с необходимостью понятого или понимаемого обыденным, conventional, да, ну, обыденно распространенным мирскими сознаниями определенной группы индивидов. So, ordinary beings, that just means you and I, обычные существа, вы и я, need to have either experienced the thing or heard of the thing. Должны иметь опыт этой вещи, познания, переживания ее, или слышать о ней, быть наслышанными о ней. Doesn't mean that we have to have understood it. Не обязательно, что мы должны были понять ее, да, познать. So, we have heard of voidness, we've heard of karma, we don't really understand it, but it is commonly, conventionally known. Мы слышали о пустотности, слышали о карме, да, мы обо всем этом слышали. Не значит, что мы это understood, да, поняли, познали, но мы наслышаны об этом, и иными словами, да, как это вначале у нас звучало, well known in the sense of common recognized. So they are. Yeah. Doesn't mean that you have to actually, well, like for instance, mongoose. Mm-hmm. Well, I mean, if we've not been to India, maybe and not been to a zoo, maybe we've never seen what a mongoose is. But we've heard that there are such things as a mongoose. Мангуст, да, если мы не были в Индии или не были в зоопарке, где мангустов видели, да, но мы же знаем, что где-то мангусты существуют. Мы наслышаны об этом в быту, да. Это вот первая фраза. Well known, ну, хорошо известно в смысле общественного познания какого-то, да. Общего познания кем-то. Yeah, this is Tsongkhapa explains these three quite extensively in Lamrim Chemo. Presentation of the stages of the path. Tsongkhapa довольно детально излагает эти вот три критерия. And so then the cognition of this well-known appearance must not be contradicted by a mind that validly cognizes conventional truth. Затем следующий критерий. Познание этого хорошо известного видения, ну или проявления не должно ему противоречить, не должен ему противоречить ум, который validly recognizes, который достоверно познает относительную истину. Это относится к тому, что это есть. Easy example. Легкий пример, смотрите. You say yes. Ты говоришь да.
I heard no. А я услышал нет. So I have to check. Did you really say no? So if I ask you again, well, what did you say? And then you'd say that you said yes. That contradicts that faulty appearance that I thought you said no. Я, чтобы убедиться в верном понимании, переспрашиваю тебя, что ты сказал? Нет, сказал нет? Ты говоришь, нет, я сказал да. И это начинает противоречить тому ложному пониманию, которое возникло в моем уме прежде. We ask other people, what did this person say? Мы спрашиваем других людей вокруг, что этот человек сказал? Or you listen to the recording again. Или переслушиваете запись этого. Right? And so it has to not be contradicted what's on the recorder. I thought that, you said blah, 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 and I listened to the recorder again, and that was wrong, because it's not there. So that, for what I understood to be correct, it has to be not contradicted by what's on the recorder. Поэтому, чтобы то, что я услышал и воспринял, было корректным, признано верным, это не должно противоречить тому, что содержится на записи диктофона. Я переслушиваю и сравниваю одно с другим. Right? But here we don't speak about recorders because they didn't have that in ancient India. We're talking about, other people who, actually heard, or I asked you what you said. И здесь мы, конечно, говорим о Древней Индии, поэтому здесь речь не идет о записывающих устройствах, а идет о сравнении своего понимания, восприятия, да, с данными других людей. То есть, что они говорили, что они слышали и так далее. That's actually really very important in our interpersonal relationships. И это очень и очень важный момент в наших межличностных отношениях, не так ли? So often we misunderstand what other people say or what they do, and when we get really upset, it's very important to check back to make sure that we have understood correctly. Так часто мы не понимаем, что люди имели в виду, говоря или делая то или иное, поэтому очень и действуем исходя из этого, поэтому очень важно перепроверять, спрашивая, что на самом деле подразумевалось. So you see what we're talking about actually does have a practical application. И вы видите, что здесь то, о чем мы говорим, имеет на самом деле непосредственные самые практическую ценность для нашей жизни. And then the third criterion is that the cognition of the appearance must not be contradicted by a mind that validly cognizes deepest truth. Следующий критерий, последний из этих трех, это то, что данное восприятие, данное познание этого образа, да, или голограммы нашей, не должно противоречить уму, который достоверно познает глубочайшую истину. Там была у нас относительная истина, глубочайшая. So this applies to the appearances of how something exists. Это относится к тому, как существующими, каким образом вещи нам являются. It appears to me that things are encapsulated in plastic, but an Arya who sees non-conceptually voidness contradicts that. Например, мне видятся вещи заключенными в эти злополучные капсулы, да, пластиковые, но сознание Ария, благородного существа, напрямую и неопосредованно воспринимающего пустотность, сознание его противоречит этому моему пониманию. Вот возникает противоречие. And we can apply that in a very simplistic way as well. We don't have to go to the full extent. Мы можем использовать это и более примитивным, простым образом, так сказать, не доводя до глубин, до конца. When you visit a very old person who has dementia and is sitting in a wheelchair, just picking out a towel and drooling. Если вы посетите такого старика, совершенно дремучего человека, который впал в старческий маразм, и у него стекает слюна изо рта, и все, что он делает, это там ковыряет какую-то тряпочку, полотенце. And it appears that this person is truly like that and has always been like that. And so we get very, what should we say, uneasy. И мы чувствуем себя очень, так сказать, неловко, да, наблюдая этого человека, и у нас рождается мысль, мы видим его как всегда существовавшего подобным образом, опять же, да, вот такого всегда. Then that's contradicted by mind that validly knows that this person started out as a baby and lived a whole life and had an adult and so on, and certainly was never always like that.
И это противоречит, безусловно, уму, который верно познающему уму, который знает, что этот человек был ребенком, был молодым, учился, был в расцвете силы и вовсе не был всегда таким вот немощным и безумным, по сути, стариком. So that allows us to have more respect for the person, that although they appear to be always like that, that's false. Это позволяет нам тотчас иметь как минимум больше уважения, да, к этому пожилому человеку, который на самом деле, естественно, не всегда был в таком ничтожном состоянии. Okay, so these are very important criteria, and you can see that they're all in terms of formulated in terms of mind, mental activity. Это все очень важные критерии. Вы видите, как они формулируются как раз в контексте вот ментальных различных активностей. Да? Then this inaccuracy or deceptiveness on both sides, what it is and how it appears to exist, come from its own causes for deceptiveness. И вот эта вот способность вводить в заблуждение, да, или ошибочность, неверность, некорректность или ошибочность каждого из этих двух аспектов, то, чем что-то является и как оно существует, возникает, соответственно, из своих индивидуальных причин подобной ошибочности. So the causes for the deceptiveness of what something is can be faulty cognitive sensors, like you're cross-eyed or you don't have very good hearing. Как мы уже видели, ошибочность в том, что это есть, да, в первом параметре, может возникать, например, из существования некой причины ошибочности, да, или неверности восприятия, существующей в каких-то пораженных дефектных когнитивных сенсорах, например, косоглазие или там глухота или что-то еще. Or it could be disease, that you're sick. Или это может быть некая болезнь, вы больны. Or it could be external circumstances, like, for instance, it's a very noisy restaurant, and so you can't really hear what your friend is saying. Либо это может быть некие внешние факторы искажения среды, загрязнения и прочее. Например, это шумный ресторан, где гомонят люди, и вы не можете услышать и понять смысл сказанного вашим другом. Or there's terrible air pollution and smog, and so you can't really see very far clearly. Или это такое очень сильное загрязнение воздуха, и вы не можете видеть через этот туман или через этот смог на самом деле, что там перед вами вдалеке. And causes for the deceptiveness of how it exists refers to the constant habits of grasping for truly established existence. Тогда как причины ошибочности, да, или заблуждения в том, как вещь, как этот образ существует, объект существует, состоит в постоянной привычке, говорили о ней, да, цепляние за истинное самобытие, существование. So, as we saw yesterday, these constant habits give rise to that appearance of truly established existence, and we cognize it. Как мы вчера упоминали, вот эта постоянная привычка дает рождение образу истинного самобытия постоянно, раз за разом, каждое мгновение, и мы его познаем. We could just cognize it as an appearance and say, well, it appears like that, but that doesn't correspond to reality. Мы можем просто познать это как образ и сказать, да, но это просто возникающий в силу этой привычки образ, но это не то, как эта вещь существует на самом деле. И так мыслит архат, да, так познает архат. Or we could cognize it as, consider it as actually being truly established existence. That's what we can call the actual grasping for true existence. Либо можем мы познать это как действительно способ существования этого объекта, этой воспринимаемой вещи, и тогда это будет то, что мы называли как раз цеплянием за истинное самосуществование. That's what all samsaric beings have. Это то, как воспринимают, это то, что имеют все сансарные существа. That's the difference between a samsaric being and an arhat. В этом, собственно, и разница состоит между обычным существом и архатом. For a Buddha, they've achieved the true stopping of these constant habits, so there's neither the arising of that appearance of true existence, and certainly not the grasping for it.
В ситуации с Буддой, понятно, отсутствует оба, да, отсутствует и само восхождение этого образа, да, возникновение этого образа истинного самобытия, и уж точно цепляние за него. Okay, so that's the presentation of Понятно, accurate да? and inaccurate appearances, both in terms of what something is and how it exists. Вот примерно так выглядит презентация этой темы верных и неверных образов, да, этих голограмм, как с точки зрения того, что они есть, так и с точки зрения того, как они существуют. So rather than starting the next topic, why don't we have a few questions? Давайте, прежде чем перейдем к следующему топику до обеда, давайте лучше поотвечаем на несколько вопросов. The next topic will be pure and impure appearances. Another variable. Чистые и нечистые видимости, да, или эти проявления. Следующий будет топик, еще одна переменная. Yeah. Такой вопрос. Когда мы говорим о ментальной активности, что у нас есть базовые, которые всегда, они остаются всегда на любом уровне, то есть вне зависимости от того, человек, таракан, существо. Ага. Если мы говорим об этом, то получается, что когда мы говорили об этих активностях и как они работают, то есть они распространяются на животных, там, действительно это так, или там присутствуют какие-то ограничения. When we speak about the omnipresent mental factors that remain from sentient being to Buddha, do we also imply that they functionally present in the state of, say, cockroach or demigod or god or any other type of sentient being? How do they operate? Right. In that case, the ever-functioning mental factors and the ascertaining mental factors, these 10, are present in every possible life form that we can be reborn in. Да, что касается вот этих 10 первых, а именно 5 вездесущих и 5 утверждающих или определяющих ментальных факторов, да, они присутствуют в любой жизнеформе, в ментальном функционировании любой жизнеформы, в которой мы только можем переродиться. I mean, there is a super level of formless realm being in which, you know, they are so absorbed that a certain type of, that distinguishing becomes dormant. But it's still there in terms of the tendency. Мы можем говорить о каком-то супер-пупер, там, в самом верхнем этаже бесформенных богов, да, где самадхи такого уровня, концентрация такого уровня, что там у них ментальный фактор распознавания переходит практически в латентное, в спящее состояние, но все равно зачаток его, семя его присутствует, и это временное состояние, то есть они по-прежнему там. Да. So certainly the cockroach will feel happy or unhappy. И уж точно таракан может быть счастлив или несчастен, радоваться или переживать по какому-то поводу. The cockroach will distinguish that something is food. И уж таракан разберется, где еда, а где нет. Or danger. Или где опасность, а где нет. And will be certain that this is food, so discriminating awareness. У него будет также уверенность, различающего знания, что вот это еда. An ant will have, you know, mindfulness and remember where its ant hole is. A cow will remember where its barn is. У муравья достаточно памятования, чтобы помнить, где путь в его муравейник, и у коровы достаточно памятования, чтобы помнить дорогу сложную, да, в свой коровник. You know, they'll all have these urges. You know, the mosquito has the urge to feed on you and bite you. У комара есть явный позыв присосаться и напиться крови. Они присутствуют вне зависимости от того, какую жизнеформу, в каком рождении мы приняли. Однако отметьте, как я это говорю. Я не говорю, что эти другие существа имеют это. Что у таракана на полу это есть. Я говорю, что я буду иметь это, переродившись тараканом. So this is the significant thing if you're going to start to really think in a dharmic way. Если вы начинаете думать в таком дхармическом ключе, это важная смена формулировок, да? Don't think of, you know, these other life forms in terms of these other beings over there. Не думайте. This is something that I have experienced and I will continue to experience unless I do
something about it to achieve a true Не stopping. думайте об этом как о каких-то других живых существах там, вовне. Думайте об этом как о себе, который, безусловно, испытывал уже нечто подобное в прошлом и продолжит испытывать это, если не предпримет каких-то решительных действий, предотвращающих это. So you have to work, to try to actually become convinced that we can have these different types of life forms. Поэтому надо работать, пытаясь убеждать себя в возможности, в реальности существования различных этих жизненных форм. So if you think in terms of these mental factors, если вы думаете в контексте этих ментальных факторов, and these mental factors function in terms of a whole spectrum of the variables that are involved with them. И функционируют они по этой огромной шкале переменных значений, да, каждый из них. Then you could think, distinguishing, you'd be very, very intelligent, a superhuman being, or you could distinguish hardly anything, you could be an insect. И, in other words, you would have the type of body that would support that level of the mental factors. Например, взяв развлечение, мы можем себе легко представить, что развлечение может быть супер каким-то развлечением мудреца, ученого, великого человека, вверху самом этой шкалы, и в самом низу какого-то насекомого, который, тем не менее, способен различать еду, не еду, опасность, не опасность. И это будут соответствующие тела, которые могут поддерживать одно и другое состояние, будучи физическим коррелятом, да, и им соответствуют разные виды развлечений. Also, I should point out, since this is quite confusing for many people. Я хотел бы отдельно указать, поскольку люди многие путаются по этому вопросу. Happy and unhappy are ways of being aware of something. Счастлив, несчастлив, или радость, не радость, это способ осознавания чего-то. They are not the same as pleasure and pain. Это не то, что удовольствие и боль, не путайте. Pleasure and pain are physical sensations. Удовольствие и боль это мы обозначаем так физические ощущения. Happy and unhappy are states of mind, how you experience anything. Рад, не рад, да, happy and unhappy, это ментальные состояния, как мы что-то переживаем. So you could experience pain with happiness. Вы можете с радостью переживать боль. Like if you are somebody who works out with weights and so on, and at the end of a training your muscles hurt, then you're happy about that because you know that you have achieved some progress in your training. Если вы качок такой серийный, да, то боль, эта молочная кислота, отложившаяся в мышцах после удачного воркаута, да, она для вас повод для радости. И вы радуетесь, что вам больно в мышцах, значит, вы хорошо покачали. I work out with weights 3 times a week. Я 3 раза в неделю этим занимаюсь. And on the other hand, if you are raped, you might experience pleasure, sexual pleasure in terms of that, but you would be very unhappy about that. Если же вас изнасиловали, вы можете you can experience, if you're raped, you can experience you might experience some sexual a pleasant sensation. Вы, может быть, в процессе испытаете какие-то положительные сексуальные ощущения в процессе этого, да? Но вы будете несчастливы глубоко по этому поводу. So these are different, and we would have a type of body that could experience the most extreme pain and the most extreme unhappiness, which as a human body wouldn't support. You get unconscious if the pain reaches a certain level. И также опять же, возвращаясь к этой шкале, мы можем представить себе некие физические тела, которые способны испытывать исключительный диапазон боли и страдания, или блаженства и счастья. Если взять боль и страдания, то человеческие существа просто отключатся, да, при такой интенсивности боли. Мы просто отключаемся после какого-то барьера. So, working and understanding these mental factors and how they work with a huge spectrum helps us to understand and become more convinced that there can be many other life forms besides human that we could experience. Because as humans, we only experience a small part of each of these spectrums. И изучая эти ментальные состояния очень полезно для нас в, так сказать, укреплении понимания, в расширении нашего понимания этой ситуации существования различных
разнообразных жизненных форм, понимание того, что мы, люди, находимся где-то там в каком-то участке этого спектра широчайшего, да, и способны испытывать только вот столько от негатива там до позитива, от плюса до минуса, и существует еще масса, так сказать. And we're talking not only about the spectrums of the mental factors, but also the spectrums of the cognitive objects, you know, in terms of pleasure, pain, that's a spectrum, or how far you can see. Eagles can see much further than humans. How much you can smell, a dog can smell much more than humans can, etc. И здесь надо помнить также, что мы говорим не только о ментальных факторах на этой шкале диапазона, да, например, счастье, несчастье или боль, радость и нерадость, да, счастье, несчастье, которые способны испытывать люди, они вот только где-то здесь лежат, и можно еще расширять их вверх и вниз существенно, интенсивность этих переживаний, но также и сенсорные различные переживания также доступны людям, или сенсорные восприятия объекты существенно уже, чем вся эта шкала. Например, орел способен видеть куда детальнее, куда дальше в разы, чем человек. Да? Или собака способна ощущать запахи там, за километры и тончайшие нюансы, которые человек просто не способен ощущать. Поэтому мы говорим, что вот эти вот испытания счастья и несчастья, говорится, что оно все зависит от кармы. То есть я испытываю свое счастье из-за кармы. То есть получается, если мы говорим, что вот эти базовые находятся в ментальных активностях, тогда мы говорим, что и у Будд, и у архатов, и у высоких бодхисаттв есть карма, за счет того они могут создать счастье и несчастье. Yet happiness and unhappiness we still experience due to our karma, personal karma. So we can say that Buddhas and Arhats, some liberated or enlightened beings, they also experience constant happiness due to their specific karma for that. Well, happiness and unhappiness, we're talking about samsaric happiness and unhappiness, or samsaric neutral, you know, these deep concentration trances. Мы говорим о сенсорическом счастье, несчастье и вот этом нейтральном, о разных более глубоких трансовых состояниях медитативных. These are karmic. These are how we experience the ripening of our karma. That's the definition of feeling in this in the samsaric context. Они кармически обусловлены, это, собственно, дефиниция чувства, да, в кармическом смысле. But, you know, an arhat is going to have, you know, now we get into, you know, tainted, untainted, samsaric, nirvana, there are all these different variables. But an arhat experiences either happiness or neutral, because arhats could be absorbed in these higher concentration trances. Тут мы опять, опасность у нас углубиться в эти все дискуссии омраченного, неомраченного, оскверненного, неоскверненного, сенсорического, нирванического. Что касается архата, то он может испытывать счастье или нейтральное состояние, поскольку ему доступны различные высокие медитативные состояния нейтральности. And these are nirvanic, you could say, but they are still tainted because there's still the appearance of truly established existence with these feelings. Вы можете сказать, что они нирванические, но они по-прежнему вот это tainted, да, скажем, ну, омрачены. В них что привнесено? В них присутствует по-прежнему то, что архат еще не устранил. Помните возникновение этих образов истинного самобытия? Они у него по-прежнему привычкой этой глубинной порождаются. But these aren't the result of karma. These are, in a sense, the result of being free of karma. Но это на самом деле не результат кармы, это результат свободы от кармы. A Buddha has only happiness, you know, this great happiness, the bliss of a Buddha, but that's untainted in the sense that not only is there no grasping for true existence, it doesn't appear as truly existent. In arhat, it still appears to be truly existent. У архата цепляния уже нету за истинного самосуществования, но возникновение образов происходит. У Будды же всякое переживание описывается лишь как вот это просветленное блаженство, тоже разновидность счастья, да, соответственно, нирванического свойства, где отсутствует, но оно уже не омрачено, как сказать, не отравлено, да, в нем нет этой примеси, которая есть там, соответственно, не говоря уж про цепляние, никакого цепляния за истинное самосуществование нет, но нет и возникновения даже этих образов или голограмм истинного самобытия. Получается, на каждом уровне вот этот как бы механизм есть, но на каждом уровне он
работает по-своему. So there's basically the same mechanism at each level, but it operates differently at each level. Yeah, of this happiness and happiness, it has different content. There's the same mental factor of happy or unhappy. Да, одни и те же ментальные факторы счастья или несчастья, или нейтрального. But what brings it on, and whether it is with grasping for true existence, or whether it is, or without it, or whether it is with an appearance of true existence or without it, that will vary. Но что его запускает, да, или сопутствует ли ему возникновение образов истинного самобытия и тем более цепляние за них, это варьируется. And if there's grasping, you can also be unhappy. If there's no grasping, it's never going to be unhappy. И если цепляние есть, то может быть оно и проявляться на, так сказать, шкале несчастья, да, в разделе несчастья. Если же цепляния нет, то в несчастье это уже перейти этот бегунок не может, только в разделе счастья. Because if it's with grasping, then disturbing emotions come, you act destructively, and that brings unhappiness. Потому что где цепляние, там сразу возникновение первичных и вторичных негативных эмоций, и то, что из них проистекает, поэтому и возможно переживание несчастья. Okay, so let's break for lunch. Давайте на обед прервемся и продолжим.